Школу с пацанами, брел ли грустно вдоль плетня? Митька мамин, Митька мамин! След кричала ребятня. Только было непонятно, что скрывает этот крик. Ведь в России необъятны, к прозвищам народ привык. Иванов знает сын Ивана, а Петрова дочь Петра. Платье сшил, стал сарафанов, ну а Бьянка впил с утра. Может быть, и Митин предок жить без матушки не мог. Бросил кто-то из соседок, гляньте, маменькин сынок. И приклеилось с годами, и пошло из века в век. Как фамилия-то? Мамин. Мамин? Добрый человек. А поздней, когда делами был прославлен наш земляк, стал подписываться мамин через дефис сибиряк.